Всем привет! Chevrolet Bolt 17 год. Столкнулись с проблемой скрипа в задней балке. Как выяснилось, скрипит сама балка вот в этом месте, где у нас биметалл, грубо говоря. И вот в этом месте по центру балки. В процессе работы касается металл к металлу и происходит скрип. Обыскали все, думали саленблоки, либо пружины, но нет. Полезли в интернет, народ столкнулся с той же проблемой. Что делать? Менять балку, не менять? В общем, мы решили вопрос радикально. Мы просверлили два отверстия. Одно вот здесь и второе, соответственно, с другой стороны. И с одной стороны давили литол, пока он не полез с другой стороны. Таким образом, мы планируем смазать место трения, собственно говоря, внутри этой самой балки. Помогло. Поэтому, если вопрос этот вы никак не можете решить, а заменой балки, скорее всего, он тоже не решится, потому что возникнут те же проблемы, то рекомендую.